Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня мы презентуем вам проект Федерации баскетбола Украины «Баскетбол 3 на 3 как вид спорта, как отдельный вид спорта. И с этого чемпионата, чемпионата под условным названием «Летний чемпионат Украины по баскетболу 3 на 3 мы начинаем официальное шествие официального вида спорта «Баскетбол 3 на 3 в Украине. Я хочу представить вам для начала с левой стороны возле меня сидит Николай Попов, представитель партнеров Федерации Баскетбола Украины, Бюро социальных коммуникаций. С правой стороны от меня Владимир Валентинович Дробяковский, начальник судейского отдела Федерации Баскетбола Украины, и рядом с вами Владислав Александрович Исаченко. может быть уже зарегистрирована на сайте, а может прийти команда, которая не зарегистрирована на сайте. Поэтому за час команды пришли, отметили, что да, мы пришли, вот наша заявка, вот наш медицинский допуск, мы пришли. Стартуем 18 в Киеве, потом Львов, Винница, Ровно, Винница, ну там этот регион Днепропетровск, Запорожье, потом Крым, 14 -го. Текст правил баскетбола 3 на 3 Там только обозначены те статьи, в которых действительно есть отличия от правил большого баскетбола. И мы сегодня остановимся только на этих статьях. Значит, ну я вам скажу, что мы провели большую работу, когда готовились к проведению этого чемпионата Украины. Изучали правила. Я вам скажу, что баскетбол 3 на 3 это молодой вид спорта. Правила меняются каждый год. ФИБА меняет их, усовершенствует. Вот. И в данный момент времени ФИБА позволяет, допустим, организаторам немножко отходить от классического варианта правил.